Ставити запитання до наших гостей. Наша адреса у Фейсбуці, в мережі Фейсбук, телепрограма вечір з Миколою Княжицьким зі Станіславом Ручинським. Ми будемо спілкуватися далі. Перше ж перейти, Станіслав, добрий вечір Добре. до розмови з вами. От давайте ми все ж таки покажемо вашу візитку. Станіслав Ручинський це той журналіст, якого власне і звинуватив Рінат Кузьмін, про якого наші колеги тут співали, в тому, що нібито він незаконно отримав квартиру безпосередньо від Олександра Торченова. Візитка. Станислав Речинський, засновник інтернет-видання УРД, экс керівник прес-служби СБУ, народився у місті Майкоп Краснодарського краю Росії. Служив в Афганістані, закінчив філологічний факультет Київського держуніверситету імені Шевченка. Журналістку кар'єру починав з редакції Української православної газети, працював у всеукраїнських відомостях фінансових відомостях у прес-службі Української православної церкви, був помічником народного депутата. 2004 року створює сайт ОРД, який займається журналістськими розслідуваннями та опублікуванням викривальних матеріалів проти політиків. 2005 року Олександр Турщинов призначив Речинського керівником прес- Служби СБУ саме тоді Станіслав Речинський отримав від керівництва СБУ державну квартиру, через яку нині заступник генерального прокурора Ренат Кузьмін намагається притягнути до кримінальної відповідальності заступника голови партії Батьківщина Олександра Турчинова. Сам Речинський каже, що вже звик до допитів у прокуратурі та СБУ. На перший допит він потрапив ще 2002 року. Журналіст стверджує, що сумнозвісну квартиру отримав від СБУ через те, що один з його трьох синів є інвалідом дитинства. Окрім ОРД, Речинський співпрацює з редакцією газети Вечірні вісті. Сеслав, дякую за те, що погодився до нас прийти. Ну, Вибач, що зрозуміло, що це стосується особисто життя, тим більше дітей. Ми, от, Коротко, щоб закрити цю тему, хочу все ж таки, щоб ти розказав от, ну, про цю квартиру, сумно, звісно, як ти її отримав і чому. Кузьмін сказав, що е, Турчинов журналістам роздавав квартири. Він мав тебе на увазі, я так зрозумів. Ну так. Да. Ну, мало того, що я тоді не був журналістом, а був співробітником СБУ. Да, ну, тут в візитці небольшая путаниця. У мене один син, двоє дочерей. Вот. И действительно есть как бы, проблемы, э, которые зафиксированы документально. И квартиру я получил на основании э, комплекса признаков. То есть э, я являюсь ветераном боевых действий, у меня есть э, проблема, я же говорю, одного из детей. И э, мы проживали на площади, которая, мягко говоря, не соответствовала стандартам. Соответственно, какая Там было 7 человек на 40 квадратных метров. Вот, учитывая, ну, довольно тяжело. Когда я начал работать в СБУ, то буквально в первые дни после назначения, как в принципе и все, я подал заявление в управление там, квартирного учета, о постановке в очередь. Для меня самого было неожиданностью, когда вот по этим, я же говорю, сугубо формальным признакам через какое-то время я получил ордер на квартиру. И э, как бы не моя вина, я не по своей воле из СБУ уходил. Как известно, сменилась власть и... Э, Вас попросили звільнитися? У нас попросили уволити. У нас є, до речі, фотографії, попрошу редакторів показати. Фотографії з Афганістану, там, де ми на те, оскільки ми колись у 85-му році, здається, вчилися один рік на філологічному факультеті Київського університету, тому давно знайомі. І тобто все це відбувалося законно. І, я так розумію, що ти дістав цю квартиру через ті пільги, які ти мав, як ветеран Афганістану, і через да, і ті обстоянтів, інші обстоянтів, обставини, да. які були в теж. А тебе зараз. сколько на нас есть допыты. Вот фотографии, дурачо, вы бачите, из Афганистана, Станислав Роченский. Мы как раз и познакомились в тот час, когда я помню ты повернув все эту только из да, да. послевоевой службы. Uh, никаких, ни повесток, ни звонков, uh, ни попыток uh, там допросить или проверить. Но в то же время uh, я знаю, что уже собиралась информация по этой теме, потому что сегодня проходила пресс-конференция так называемых ну вот, ветеранов спецназа, о которых говорил Кузьмин, упоминая, что это они подняли эту mm. тему. На самом деле это не ветераны спецназа, а бывшие сотрудники милиции из Одессы. То есть то то они до СБУ взагалі не имеют ни видно. малейшего отношения. Но в их заявлении, например, было точно указано, что у меня было именно семь человек жило в квартире. То есть на этом основании я делаю вывод, что проверка была какая-то проведена уже до Создание вот этого гласа народа этого это сейчас модно вообще что прокуратура реагирует как бы на письма возмущенных граждан там я знаю что на Савика Шустера пишут возмущенные граждане на его программу одновременно прокуратура начинает уголовное дело против его передачи а что это за криминальная справа я не чую в процессе По використанню, наскільки я розумію, площадей, що то такое. Робота вже ведеться. А для чого і... це робиться? Для того, щоб програму закрити. А для чого робиться от проти нашого каналу цей тиск, коли те, про що ми говорили, коли міліція з незрозумілої кримінальної справи просить податково нас в третій раз перевірити за одними і те самими фактами? Де, ну тут причина очевидна: вибори близько. рейтинг маленький. Соответственно, надо закрыть все средства массовой информации, которые могут как-то доносить правду. И вот этот нынешний так сказать, разговор о моей квартире, пиар-разговор, потому что пока я же говорю, ни повесток, ничего. Он направлен, я думаю, что по Турчинову они все-таки могут попытаться возбудить какое-то дело, которое просто будет долго тянуться, потому что оснований там нет никаких. С другой стороны, дискредитация лидера оппозиции. И дискредитация, ну и, возможно, запугивание меня, как также владельца оппозиционного сайта. То есть Ну, очень прості лежащи на поверхності причини. журналістських колах сьогодні ширилися чутки про те, що нібито Олександр Турчинов покинув Україну, не знаходиться зараз в Києві. Ну, ви журналіст, ви знаєте, може більше це так чи це не так? Тим більше його знайомий. Може, ви зізвонювалися в цій. Ні, ні. я дійсно з ним созванювався і он нікуди не уїжджав, насколько я знаю, не збирається, Потому що це ну, абсурдная тема. Кроме того, примічательно, вот, що единственно мене військові радует, що Кузьмин он не знайшов. ни одного сотрудника СБУ, который бы взял на себя вот эту грязную роль фальшивого глаза народа. То есть таких не нашлось. Нашлись какие-то сотрудники милиции, причем я провел уже такое небольшое свое расследование. Все же началось с информации в газете сегодня. Причем информация была... Ну, как на правах рекламы напечатано только в бумажном варианте. Я так понимаю, что в газете сегодня тоже не захотели как бы мораться и выставлять ее в интернет, но за деньги опубликовали. Я нашел того, кто эти деньги газете заплатил. Это некий Сергей Стразюк, житель до недавнего прошлого Новой Каховки. Он был там руководителем гор водоканала. По информации опять-таки в интернете. У него возникли проблемы с хищением средств этого Горводоканала, было возбуждено уголовное дело, и потом он оказался в Киеве. То есть, я так понимаю, у него возникли проблемы с правоохранительными органами, и он оказался на крючке. И вот этот самый господин Стразюк, он и занимался тем, что пытался этот текст куда-то пристроить, и заодно его кем-то подписать весомым, потому что вот эти одесские милиционеры, это уже вторая или третья попытка. До этого он пытался в Киеве найти кого-то из ветеранов, кто бы подписал. Но никто на это не соглашался, потому что дело какое-то очень грязноватое. Ну и сегодня они давали пресс-конференцию, которая тоже ну, совершенно очевидно, Они обнародовали заявление на имя президента Януковича с требованием разобраться, там, почему Турчинов до сих пор не в тюрьме. То есть, ну вы, ребята, о квартирах или о том, что Турчинов должен сидеть в тюрьме? То есть это очевидный такой спектакль. Причому, я говорю, очень какие-то якісь сталінські времена. Зараз якраз 75 лет, це дня начало репресії 37-го року, і как то воно вот в этом духі движется. А от дивно, чому в нас, коли починають переслідувати когось з державних чиновників, вже така традиція, що, як правило, це стосується квартир. Ми не кажемо зараз, хороші ці люди чи погані, але якщо треба когось переслідувати, часом в цих людей за цими людьми можуть бути якісь більші гріхи. Ми, наприклад, колись давно пам'ятаємо справу Табачника, яка теж була квартирною справою, так, при ще президенті кучмі. Потім, от справа Луценко, яка була квартиром. Квартирною справою, справа Турчинова, квартирна. Ну, її нібито немає, це піар, але все ж таки вони про це говорять. Чому? От ви, як людина, яка займаєтеся е, ну, розслідуванням там, корупційних різних ситуацій з чим це пов'язано? Це пов'язано з навчим как бы, квартирним вічним питанням в Україні. Це, опять-таки, піар Тобто, Що буде ближче всего. обычному человеку. То, -то люди уже привыкли, что крадут миллионы, и люди на это не это. Да. внимания. Не миллион... обращают внимания. А вот тут квартира, ну как? Ну Тут еще вот смешно мне, что об этом заявляет Кузьмин, который оттяпал у государства дачу в Пуще водиться огромную. Ну там сложная схема якобы аренды, якобы за которую он платит. То есть возникает вопрос, на какие деньги платят, если ты всю жизнь занимался как бы это сказать, заплечных дел мастер, короче говоря на гос. На зарплате зарплату. И как это ты оплачиваешь? А я это будет, на там площадь? Ну, я думаю, не меньше 500 метров где-то публиковалось. Но а это... ваша квартира, я куда на 7 человек? Как моя 95. Mm. Вот. Ну, разница есть. И... И об этой квартире, кстати, первый заявил когда-то Порошенко еще. Он почему-то считал, что это, по-моему, квартира 300 квадратных метров на Печерске. Я еще думал на него в суд подать, но потом просто было... Некогда. Но э, вот меня поражает другое. То есть э, как-то Кузьмин, вот у него что не делал, я пытался разыскать хоть одно его действительно уголовное дело. То есть, чтобы человек расследовал убийство, грабеж, изнасилование. Не нашел. То есть, это вот новая порода прокуроров, которые не умеют расследовать преступления. Они не умеют бороться с преступниками, но зато они хорошо освоили науку фабрикации дел и грабежа людей через ту же фабрикацию дел. Кстати, по его биографии это тоже проследуется. Как бы после окончания института почему-то ну вот, у многих романтика, чтобы там с бандитизмом бороться, еще что-то. Кузьмин пошел в природоохранную прокуратуру Може, просто дуже любила і хотіла захищати, охороняти природу. Так, да, звісно. Я, я немножко как бы знаю специфіку. то вроде це вроді СЕС. Можна наїхати на будь-яке підприємство по поводу бензина или выхлопа. Ну, Якщо ми вже говорили про ці справи, у нас є два запитання. Зараз редактор наш Єгор Чечаренда, в якого сьогодні, до речі, день народження, з чим я Єгора, вітаю разом так. з нашими глядачами, це запитання знайде. Поки він буде ставити те чи інше запитання, у мене. Ось воно вже є це запитання. В'ячеслав Чорний запитує до Станіслава Рачинського. Якщо зіграти в такого собі Нострадамус, як ви вважаєте, як надалі сценаристи з Банкової будуть рухати вашу справу? Які у Вас прогнози? Тут два путі. Якщо вони хоча б видимість законності, то это будет такая шизофрения. То есть они будуть допросы турчинова, меня. Это будет просто попытка занять э, человека, как бы вот его время какими-то ненужными делами, чтобы там Турчинов меньше партии занимался, а чтобы я меньше писал. Это если при э, соблюдении какого, хоть каком-то видимости законности. Если же вариант идет по беспределу, а насколько я знаю, тут, э, Кузьмин, он мастер, например, таких комбинаций, как взять заложника близкого человека и Тему шантажа пытаться вынудить нужного ему человека дать какие-то показания. Как это было, например, с супругами Кириченко, из которых выбивались показания против Шермеля. Его жену заманили в Украину, посадили здесь в СИЗО, она диабетик, не давали лекарств, но позволяли звонить мужу с тем, чтобы ты там скажи что-то, чтобы меня тут не убили. Но она гражданка США, пожалуй, это ее спасло. То есть я подозреваю, что здесь могут быть какие методы. Например, возьмут кого-то из сотрудников СБУ того времени, кто именно отвечал за выдачу квартир, его каким-нибудь образом прижмут там очень сильно, родственника прижмут или еще что-то и заставят лжесвидетельствовать. Но и тут помимо лжесвидетельства нужны лжедокументы. Ну и потом мы этих людей будем защищать как-то. Дякую, Станіслав. Ще одне запитання е, до вас. Е, ну, от я бачу, там є наступне запитання про е, справу Щербаня. Ви трошки вивчали цю справу, ці звинувачення Юлії Тимошенко про причетність до справи Щербаня. Вона справді причетна до цього чи ні? Ну, я не тільки вивчав, Я спілкувався з жителями Донецька, які дуже добре пам'ятають то время. И ну, это абсолютный бред, потому что надо немножко восстановить хронологию. За несколько месяцев до убийства Щербаня был убит Ахать Брагин. И все прекрасно знали, чьих рук это дело. Там было две мощные группировки: Брагинская, которая впоследствии стала Люксовской, Ахметовской, и группировка двух щербаней губернатора. И Евгения Щербаня, предпринимателя. И война шла со царства над областью. Брагина вначале ранили, потом в конце концов убили. На эти похороны Брагина пришла, ну, как сказать, вся элита вообще области. Туда нельзя было не прийти. Это были похороны в духе фильмов об итальянской мафии. И только двух представителей элиты Донецкой там не было. Не было обоих щербаней. Они в это время были в командировке в Польше. Но все прекрасно понимали, что они туда просто не могут явиться, потому что ну, это было бы оскорбление. Все знали, что убийцы они. И через некоторое время Щербань был убит. Через некоторое время... Пытались... Ну, то, все знали, мы не можем говорить, напевно. Все-таки это не доведено, насколько я понимаю. Это не доказано. Сейчас, но я думаю, что вот то, что Кузьмин всколыхнул эту тему, вот есть большой очень шанс, что вот сейчас именно правда и выплывет. Я думаю, что сейчас Кузьмина проклинают очень многие высокопоставленные, ну как сказать, донецкие олигархи и отставные генералы. Хочу сказати, що телеканал у нас є ще багато запитань, але, на жаль, не дуже багато часу. Хочу сказати, що наш телеканал починає спеціальне розслідування про справу загибелі ігене Щербаня. Ми, до речі, з Артемом Шевченком нещодавно переглядали старі архівні матеріали. Коли, коли, коли робили ще там відразу після того, як це відбулося, там разом працюючи на телебаченні, в тому числі старі інтерв'ю. сина Щербаня, який зараз каже, що Юлія Тимошенко до цього причетна. Я з подивом побачив, коли він там називав зовсім інших людей в інтерв'ю нашому тоді каналу, тому де ми тоді працює. Одним словом, про все это мы вам обязательно расскажем. Нашим гостем был Станислав Речинский. Станислав, я благодарю вас за эту разговор.